Четыре года и два месяца. Именно такой срок придется отбывать бывшему сотруднику крымской милиции Александру Костенко, привлеченному к ответственности за прошлогодние события в Киеве, получившее в обществе короткое, но емкое название «Майдан». По версии следствия, год назад во время столкновения митингующих с представителями правоохранительных органов, обвиняемый взял в руки кирпич брусчатки, ставший символом украинской революции, и швырнул его в группу сотрудников спецподразделения «Беркут». Пострадавшим оказался крымчанин Виталий Полиенко – Оправившись от полученной травмы, он снял с себя форму украинского «Беркута» и продолжил заниматься охраной правопорядка уже в составе российского ОМОНа. Вместе с ним из одного спецподразделения в другое перешли и остальные участники событий на Майдане, пришедшие сегодня на заседание для того, чтобы узнать, будет ли удовлетворено требование государственного обвинителя Натальи Поклонской, просившей для подсудимого реального срока. Для последней процесс над майдановцем стал первым на посту прокурора Крыма и сразу же резонансным. За прениями сторон в суде наблюдали десятки представителей СМИ, как России, так и Украины. Однако именно присутствие Поклонской, по мнению осужденного Костенко, привело к такому вердикту суда. Недовольство участием знаменитого прокурора высказывал адвокат обвиняемого Дмитрий Сотников, неоднократно запрашивая отвод обвинителю Поклонской и суде Мажилянскому, на этот раз защитник потребовал перенести оглашение приговора. Однако, получив отказ, покинул зал вместе с родственниками Костенко, так и не дождавшись вердикта. Президент Костенко Александра Федоровича виновным Совершение преступления предусмотрено пункт Б, часть 2 статьи 115, часть 1 статьи 222 УК Российской Федерации, назначено наказание на виде 4 лет и 2 месяцев лишения свободы в исправительной колонии общего режима без штрафа. Начало срока наказания исчисляется 15 мая 2015 года. Засчитать срок наказания время содержания по страже в качестве меры пресечения в период с 6 февраля 2015 года по 14 мая 2015 года. Оглашение приговора, однако, не стало финалом всей истории. В рамках расследования этого уголовного дела я думаю, что я уверена в том, что будут выявлены и будут расследованы, и будет дана соответствующая процессуальная оценка к тем событиям и эпизодам преступной деятельности, которые даже в этом судебном заседании еще не озвучивались, в том числе абсолютно по всем фактам, которые будут установлены в следствии. Не собирается останавливаться и сторона защиты. В отношении Костенко, по утверждениям адвоката, имели место быть неоднократные эпизоды пыток и применения силы со стороны работников правоохранительных органов. Будем подавать, безусловно, апелляцию, будем говорить о пытках. Сейчас планируем обжаловать обжаловать отказ военно-следственного управления, возбуждение уголовного дела против сотрудников ФСБ, а в следственный комитет, наверное, пойдем и отнесем им опрос свидетелей, что говорят свидетели, кто действительно бил Сашу Костенко, чтобы они допросили этих свидетелей, разобрались, в конце концов, что это за неустановленные, неизвестные личности. Вот. Поэтому такой план дальнейших действий. Еще раз повторюсь, есть ПЧ, помимо этого, и обжалование основного приговора. Мария Пидоренко, Алим Велиев, Аргументы недели Крым.